Лимон не только источник витаминов, он еще и замечательный лекарь. Лимон промывают, кладут в кастрюльку с водой, кипятят на медленном огне 5 минут. Лимон становится мягким. Остудите. В стакан выжимают сок из лимона через мелкое сито. Добавляют 2 столовые ложки очищенного глицерина. Продается в аптеке. Все перемешивают. Натуральный жидкий мед выливают до края стакана. Снова перемешивают. Смесь готова. При сильном кашле принимайте по 1 чайной ложке 3 раза в день. При беспокойстве в ночное время по 1 ложке на ночь. По мере улучшения состояния больного уменьшает количество приемов лекарственной смеси. Смесь хранить в прохладном месте, взбалтывать перед употреблением. Рецепт лимонного масла. Во время простудных заболеваний очень полезно лимонное масло. Для его приготовления лимон опускают в кипяток на 1 минуту. Не убирая цедру лимона, измельчает блендером и смешивает 100 г мягкого сливочного масла, добавляет 2 столовые ложки меда, все перемешивают. Хранят и используют как обычное масло в холодильнике. Рекомендуется употреблять во время простудных заболеваний. Избегайте сладких и молочных продуктов. Пейте травяные чаи с настоящим шалфеем, имбирем и ромашкой. Старайтесь излечиться полностью, не торопитесь на работу или учебу. Чаще проветривайте квартиру, особенно больные астмой тяжело переносят неубранную пыльную квартиру. Приобретите комнатный увлажнитель, он поможет поддерживать домашнюю температуру.